Так, тут у нас Жигулевская. Как она цветет красиво. Все так цветет. Птички поют. Ветрено сегодня. Тюльпаны. Как они блестят, тюльпаны. Красиво. Здесь дом и елочки. Елочки выросли. Высокие, красивые. Знаете, за что я люблю свою дачу? Вот за этот огромный сад. За этот роскошный, большой, красивый сад. Конечно, вон там, допустим, я поставила бассейн, который грелся бы на солнышке. И там бы купались. Садом можно любоваться вечно. Здесь яблоня цветет очень-очень красиво, очень ароматная. Здесь наши елочки. Дима? Дима. Ой, Димочка. Дима постригся вчера. Да, малыш? Дима собирает букет цветов, а там соседи у нас еще шумят добавок. Да. Дима мама постригла, перестригла. Шейку освободила чуть-чуть от волосиков, да? К лету. Подстригла Димочку. Ой, какой букет. Ты маме букет рвешь, да, малыш? Ай, малыш. Ой, ты какой. Какой Дима. Димочка, Димулька. Ты что, там еще что-то помимо букета собираешь, нет? Травку? У тебя такой букет для мамы? Ты маме букет рвешь, сына? Ты мне даришь букет? Даришь? Давай, подожди, я тебя с букетом сфоткаю. Вот, ну держи, держи его, что ты? Держи вот так вот, вот так. Подожди. Вон еще. Вон, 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 вон. Вон, да-да-да. Вот.
ты пошел. Сюда иди. Идем сюда, Дима. Вот одуванчик. Вау, одуванчик. Да. Шерти. Вон еще. Много. Весла. Так? Еще сильнее? Еще сильнее. Страшно? Сильно. Такой большой мальчик, Дима. Еще сильнее. Еще сильнее. А тебе не страшно? И тебе не страшно. Говори, мне еще, не страшно. А ты говори, мне не еще, страшно. Ну что такое вот сделал, да? Дядя. Ну. Еще. Куда мы уж так? Еще здесь мимо были, тут был так, помойка. Нет, главное, бутылки прямо молодежь, что ты такой. Молодец, Дима, катается. Хорошие тут качели, да? Хорошие качели.